Вот дерево зеленое над мертвой пустотой, терпением вознесенное, нехрупкой красотой. Утесы обнаженные, корнями захватив, ветрами обожженное, оно как жизни взрыв. Могучее растение, нелегкий стебель трав, законы тяготения и гибели поправ, лишь право на дыхание, завоевав себе, не ищет сострадания, не сдавшись злой судьбе. Над пропастью подвешено, всегда напряжено, борясь со смертью бешено, почти летит оно. Внизу ущелье тесное, в нем дуют ветры злы. Усилие телесное скрутило ствол в узлы. Но жизнью не обязана ни небу, ни земле, лишь со скалою связана и предана скале. Ветвями небо схвачено, внизу обрыв стеной, за каждый миг заплачено немыслимой ценой. Когда в горах теперь его увидишь невзначай, запомни это дерево, ведь это Карачай. Как старый горец любит свой Казбек, так я люблю все земли и края. Но к родине привязанный навек всегда гордился тем, что горец я. Мне довелось из Волги пить не раз, ее красой душа была горда, но свой любимый, свой родной Кавказ носил в душе повсюду и всегда. Я по дорогам севера бродил, любил просторы, ширь его степей, хлеб дружбы ел и воду дружбы пил. Но все-таки в душе моей блестел далекого Эльбруса снег. Вздымались острые вершины скал, поднявший голову седой Казбек, везде мне чудился, всегда сверкал. Мне рощи сосен по душе пришлись, их смутный шум и свежая хвоя. Я их люблю. Но все-таки всю жизнь я горд был тем, что вольный горец я. Я видел пляски северных степей, и среди них прекрасные встречал. Но твой, лезгинка, бешеный напев, сильнее всех в душе моей звучал. Да, я люблю косматой бурки взлет, и белый треугольник башлыка, и стук копыт в горах, когда вперед уносит конь лихого седока. Как горд я вами, милые края. Коварный враг, оставь свои мечты, что эту гордость потеряю я. Нет, жизнь скорее потеряешь ты. Тиберда, Тиберда, голубая вода из донбайского льда. Нигде не встречал воды холодней, нигде не видал крепче этих камней, что упрямо и долго шлифует река, отражая в воде облака. А над речкой в долине живет молчаливый и гордый народ. Сколько лет от родимой земли вдалеке их катала судьба, словно камни в реке. Потому холодна и прозрачна вода. Видно, в ней растворились печаль и беда навсегда.